Вот хочу сказать по поводу затирки, да. Многие там, вот мы только эпоксидной работаем, там ля-ля-ля. Ну понятно, это все видеоролики, это все сказки. Я вам скажу из жизни, что цементная ничем не хуже. Единственное преимущество эпоксидки, она не меняет цвет, когда вы мочите плитку, швы, да. Во всем остальном она также выпачкивается, также впитывает грязь. Поэтому, если хотите цементную, делайте цементную.